Так, ребята, всем привет. На операционном столе у нас Hyundai Accent, коробочка разобранная. Ну, как разбирать, я думаю, никому не интересно. Там будет на ютубе, наверное, видео хватает. Смотрите, что у нас тут с магнитом. Жесткий кружак. Так, в принципе, отложения, лаки, шмаки. От этого, от масла у нас причина у нас, короче, знаете, какая была? Воет, гудит, стучит коробка. Разобрали, вот у нас елочки, первичный вал. Вот вторичный вал. Вот эти вот подшипники все меняться будут. Вот смотрите, что. Вторичный вал. Передний подшипник. Видно, наверное, да? Обойма, смотрите, какая кривая. Роликовый подшипник. Видите, да, что творится? Вот он прям. Как снять-то? Вот. Короче, он кривой весь. Основная причина, знаете, чего была? Почему была? Из-за чего разбила тот подшипник, из-за чего гудело, стучало, смотрите, на первичном валу передний подшипник. Люфт какой вообще. В хлам убитый. В хлам убитый подшипник. Блин, на телефон снимаю, короче, руки колбасит маленечко. Меняем подшипники. Сальник первичного вала меняем. Меняется он у нас отсюда, с внутренней стороны коробки. Вот он стоит. И собираем все обратно. Сам процесс разборки, сборки, я думаю, ну, не интересно никому. Там на ютубе, наверное, до хрена видео всякого познавательного, как разбирать, как собирать. Я показал причину. Причина вот. Первичный вал, передний подшипник в хлам убитый. Задний у нас, ну, он тоже поменяется. И на вторичном тоже. Это задний подшипник. Передний у нас тоже в хлам. Тоже вся обойма вон. Кривая, косая. Такие вот дела. Все, ребят, давайте. Всех обнял. Добавляйтесь ВКонтакте в группу. Там тоже много интересной информации, что я на YouTube не выкладываю. Там тоже есть кое-какая информация. Так, обращайтесь, пишите, звоните. Все, давайте, всем до свидания.